Всем привет, дорогие друзья и любители моих видео, с вами Владимир 47, и сегодня будет познавательное видео, а именно, недавно, вот буквально на днях, Blizzard Entertainment объявила о выходе ремастер версии Warcraft 3 под названием Warcraft 3 Reforged. Для меня, например, это просто шок. Я уже не ожидал, даже не ждал, я бы сказал. Для меня это было удивление, потому что ее ждали уже давно, и я, если честно, уже потерял надежду и всякие, догадки, что она выйдет. Но все, и скорее всего, я предполагал, что выйдет Warcraft 4, чем ремастер-версия Warcraft 3. Но, точнее, Blizzard решают и говорят нам, что нет, Warcraft 4 подождет, а пока что насладитесь ремастер-версия Warcraft 3. Но, хочу вас огорчить, немножко ложку дегтя в это, так скажем, добавить. Версия ремастер выйдет к концу 2019 года, вы не ждите, что она выйдет через месяц там или уже вышла, нет. К концу 2019 года она должна выйти. Если все-таки у них все сложится, то может быть и к середине 2019. И по сути нас отделяет от ремастер версии Warcraft 3 около 7-8 месяцев, примерно так. Что же я хочу сказать о самой игре? Ремастер версия Reforged. Blizzard объявили то, что игра полностью будет обновлена. Сюжет, модельки персонажей, карты, сам редактор карт, сама история, и все будет обновлено. Сейчас на ваших экранах расположена одна из слитых фотографий этой как раз ремастер версии. Вот, что бы еще можно сказать? Также я хочу сказать то, что в этой карте я очень жду дополнения к ним карт. Так как Blizzard говорят, что редактор карт к этой версии будет тоже обновлен, пополнен и будет удобнее и с ним пользоваться. Также обновлят интерфейсеры и, менюшку его. Чтобы облегчить игрокам новым и уже опытным, облегчить игру и освоение этой игры новичкам. Как-то так. Вот, все, что хотел, я сказал. Это такое познавательное, не познавательное, даже такое шокирующее видео, да. Оно очень резкое. Недавно, потому что я об этом сам узнал. Как сразу узнал, сразу побежал записывать видео, и что вы все-таки об этом узнали. Вот. А с вами был Владимир 47. Подписывайтесь, ставьте лайки. И, конечно же, ждем ремастер-версию Warcraft 3 Reforged. Пока-пока.